Это просто катастрофа. Колесо отвалилось, я опаздываю на работу. Я подведу людей. Какой кошмар. Мне срочно нужно что-то придумать, как добраться быстрее на работу. Привет! Привет! Ты так вовремя подъехал? Да, я всегда вовремя. Я же МакКвин. А, кстати, а чего ты здесь стоишь? Как бы тебе сказать? Ты сейчас как раз вот заехал на мое колесо. А ну-ка, давай. Ой, прости, я не заметил. Так тебе что, нужна помощь? Да, было бы неплохо, потому что мне сейчас надо срочно добраться до работы. Я опаздываю уже. Я могу подвести людей, они меня ждут и надеются, что я прибуду вовремя. Конечно, я тебе помогу. В чем проблема? Я же МакКвин. Я всем помогу. Садись. Внимание, внимание! Рейс номер 122 Мариуполь-Киев отправляется через 5 минут. Прошу подготовиться пассажиров к посадке. МакКвин, спасибо большое! Ты мне очень помог! Ты мой самый настоящий друг! Да, надо починить машину только что. Да, мою машину нужно починить, но это уже после работы. Первым делом работа. Я же не хочу подвести людей, они меня ждут. Ну иди. Наконец я буду скоро в Киеве. Класс! И я так хотела давно покататься на самолете. Ну все, я пошла, счастливого пути. Полетели!